Всем привет, с вами Светлана. Сегодня 11 июня. Погода у нас такая дождливая, не солнечная. И я решила показать вам снова растения все свои. Немножко вот в комнате и на балконе. Здесь вот у меня большая стоит диффенбахия. Это куст из нескольких черенков. Вот получился в таком большом горшочке. Тут ципирус стоит, такой уже старенький, страшненький. Не знаю, такой вот не очень он хорошо выглядит, а избавиться от него не хочу. Жалко мне его. Ну, пока что так. Стоит у меня тут за балконной дверью. Здесь у меня цветочки на подоконнике. Вот так вот разные. Калатея, шифлера, белопероны. Вот такая вот интересная, варигатная. Там дальше сейчас попробуем посмотреть ближе. Сингониумы. Такие варигатные. Три короля, White Frame. Все они у меня тут в одном стоят поддончики. Дальше там тоже сингониумы стоят обрезанные просто в вазочках. Немного спатифилумов. Ну и наверху традисканции, которые не поместились у меня на балконе. Вот это с той стороны там вот то, что на балконе, сцендапсусы, аруэлии, кустики. Старый куст коллизии, золотой ус. Выбросить тоже жалко, может кому-то нужна вот такая вот коллизия, золотой ус. Пишите. И сейчас с вами выхожу на балкончик, на мой старенький. Тут под шум дождя сделаю сегодня такой обзор. Дальше. Вот так вот отсюда разрослись мои растения уже после последнего того обзора, который я показывала. И вот так вот выглядит сверху немножко. Как я говорила, балкончик у меня старый, не новый. Не смогла я пока что сделать новый по моим семейным причинам. И сейчас покажу, что у меня здесь растет. Вот так вот расцвела недавно каланхоя. Вот такой вот желтенький цветочек, интересный. Не помню, кто-то мне ее подарил. То ли Оля, то ли Виктория. Вот, может, девочки смотрят мое видео и как раз мне подскажут, напомнят. Оростахис недавно рассадила. Вот он тянется к окошку. Надо его поворачивать. Поворачивать, потому что уж сильно любит окно. Дальше это каланхоя. Не знаю его название. Декоративная каланхоя. Вот такими вот розочками оно. Интересная. Рядом тоже каланхоя монетками. Это каланхоя Фетченко, варигатная, такой интересная. Дальше там моих резончик растет, спрятался. Это остатки я обрезала и вынесла на балкон. Вот такие вот череночки, корешочки. Он так начал расти. Дальше досифилум. Вот. И тут вот вместе растет с... Опять забыла. Растения похожие такие вот на... Ой, забыла. Дальше здесь подрастают кактусы. Мои мученики. Не знаю, чего они такие высокие. Куда их уже ставить, чтобы они хорошо росли. Здесь вот тоже некоторые виды кактусов.
А это я посадила вот так вот в горшочек портулак цветущий. Скоро он будет у меня цвести на балконе. Дальше здесь горшок с опунциями. Разные тут у меня виды. Сзади вот так вот агава большая, голубая, которая хотелось бы, чтобы росла на участке, а у меня нет участка. И никто не хочет такую красавицу у меня вот купить. Эхмея. Вот там две, которые я спасала. Девочки у меня спрашивали. Вот она растет. Дальше это иониум доместикум. Такое красивое растение. Горшочки у меня тут вот класснючие сейчас просто. И рядом традисканция королевская. Вот что-то тут листик подпортился. Вот такое. Это показать всю красу. Хочется. Такая она. Очень медленно растет. Очень медленно. Дальше здесь в горшке у меня ситкриазия фиолетовая. Вот. А там идут в горшке традисканции. Традисканция желтая гора. Yellow Hill. Надо, наверное, подняться наверх. Сейчас я... Ой. Стану на стульчик. Вот. Так, традисканция Yellow Hill. Вот так вот поближе вам покажу. Дальше традисканция Multicolor. Я уже посрезала очень... Ой, ну да, Multicolor. Посрезала много череночков. Вот смотрите, какой классный. Такие яркие. Внизу они у меня стоят, покажу на укоренении. Ну, тоже традисканция зебрина. И еще одна традисканция Multicolor. Здесь вот в горшке. Очень много я ее насадила в этом году. Не знаю, куда ее буду девать. Здесь растут горшочки. Ахименесы. Дальше. Дальше там Белоцериус и мои дельфинчики, крестовник и крестовник бананчиками. Даже не знаю, как и показать, туда залезть. Не могу я туда залезть. Горшок не пускает. Вот это вот традисканция, которая цветет белыми цветочками мелкими. Вот так она мне сейчас как раз обрастает горшочек и скоро будет цвести. А вот это вот, смотрите, сейчас я заберусь туда и покажу вам. Это моя мята. Мята, которая растет вот так вот в горшочке. И вон ее там корешочки в воде. Она у меня растет не в земле, а в воде. Сейчас я покажу вам. Вот так вот. Я показывала видео в прошлом, несколько лет назад. Вот так вот, как она через отверстие просовывала черенки и туда наливала водичку. И так она вот на балконе весь год росла. Теперь можно в любое время, если вам нужна мята, отрывать, пользоваться ею. Это у меня здесь колеусы. Один остался горшочек, я их туда повтыкала, потому что сейчас я их не развожу. Сверху адениум, такие два каланхоя трубчатые, там вот такой вот кактус, пока не цветет у меня почему-то, стапелия. Дальше тут тоже кактусы, сансевьерия. Вот там дальше молочай миля в стаканчиках высажу. Вот название я вам многих не называю. Кстати, вот это вот тоже, который я вам показывала, остатки были. Вот он, доместикум.
Эониум вот такой классный в горшке. Это все я отсюда. Вот отсюда я отрезала и высаживала в горшочек, а это остаточки остались. И вот сейчас он у меня тоже нарастает, потом можно будет его рассадить. Здесь у меня отсажена традисканция, это все излишки. Вот, готовится, кому может нужно на продажу готовится. А здесь вот в горшочке висит вот такой вот каланхоя с розовыми детками. Рядом кактусы, рядом эониум. Здесь горшок с какими-то очитками, седумами. Ой, вторая полочка. Здесь у меня котиледончики с красулами. Дальше там, ой, сейчас добраться. Алоэ, по-моему, хавортии и несколько обрезанных там каланхои. Все растет, подрастает после обрезки. Как же так вышло-то? Ох, пока слазила, не видела, стала. У меня что дождь на улице идет, и я поставила вниз вот такие вот свои суккуленты. Наступила ногой и, конечно же, вот раздавила кое-что. Рассыпалась земля. Вот это начудила я. Все, что нажил непосильным трудом, все же погибло. Ладно, все это потом уберется. Сейчас покажу, что у меня здесь. Это все черенки традисканции растут, высаженные в излишках. Дальше идут. Так, что это такое, непонятно. Какой-то огурец. Ситкриазия. Вот. Тоже черенки традисканции. Разные. Хорошенькие такие подрастают. Коллизия конгеста. И вот еще целый лоточек с традисканциями. Дальше сейчас покажу, что у меня здесь на подоконнике. Вот подоконничек. А на подоконнике у меня здесь, да, камнеломочка одна. Вот здесь висит. Такая зелененькая с темными полосками. Это вот плектрантус. Красивый, с такими вот белыми, такими извилистыми листиками. Я его недавно обрезала, укореняется у меня там. Здесь тоже, здесь обрезала альтернатерку с розовыми такими листочками, тоже укореняется. Эониум подрастает, вот такой вот красивый. Я уже деток распродала. Осталась вот одна мама, материнское растение. Кстати, вот тут вот этот листик можно оторвать, положить вот так вот, и будет детка. Перейские. Вот она у меня розовенькой сверху окрасилась. Вот такая вот традисканция. У меня есть 3 штуки. Я недавно обрезала. Purple Heart. Это пурпурное сердце. Очень интересное. Вот у меня есть в излишках таких вот 3 стаканчика. Дальше тоже вот такая вот подросла плектрантус растение. Подросло, и есть у меня в излишках то, что я обрезала вот отсюда, уже укоренилось. Рео традисканции различных вот у меня здесь сортов. Немножко друг друга все прикрывает, закрывает, а закрывает именно вот такая вот герань. Герань, присланная Викторией мне в подарок еще в прошлом году. И вот так она у меня разрослась. Уже с такими лопатыми листиками.
такой интересный сорт. Она еще не цвела. Может, мне надо было ее обрезать. Я ее так и не обрезала. Ну вот она у меня тут так и растет. Сансевьерия. Перчики в горшочках. Недавно я показывала видео, как я их рассаживала. И, наверное, я сейчас все-таки залезу наверх. Опять покажу традисканции отсюда. Здесь вот в подвесных горшочках у меня коллизии и традисканции. Вот так вот. Сверху, если посмотреть. А если остановиться более ближе, то наверху вот так. Там у меня ахименесы, и дальше вот это вот традисканция интересная. Флюменсис варигата. Такая. Она у меня сейчас дальше. Другой сорт традисканции. По-моему, без названия. Дальше тут плектрантус еще один. Мятой пахнет. Хорошее такое растение. Я его обрезала, тоже почеренковала. Оно у меня упало. Вот недавно тут побилось. Вот эти все листики. Ну ничего, будут отращиваться. Дальше вот там еще два разных сорта традисканции под номером 2 и 3. Я даже не помню, не знаю их названия до сих пор. И переходим на второй ярус. Эту я уже показывала. Силамонтана варигата. Очень такое интересное растение из дорогих сортов. Я в прошлом году за ним очень долго гонялась, купила. Сейчас вот так вот оно у меня растет. Уже есть череночки отсаженные. И можно тоже будет спросить, приобрести, кому интересно. Это коллизия Криба триколор. Такой вот розовый кустик, а сзади элеганс. Коллизия вот так подрастает. Дальше традисканция Хиджай Бару. Очень интересная. Ну, у меня она вот так вытягивается. Не знаю почему. Может быть, солнца не хватает. Вот. Это надо будет еще разобраться. Дальше традисканция еще бело-розовая. Вот не помню, не знаю я, что там за сорт у нее. Нанук подрастает. Обрезала, полностью обрезала до такой степени, что не на что было смотреть. И там... Так, надо слезть. Здесь нанук. Здесь у меня традисканция. Смотрите, как цветет. Какие у нее цветочки. Вот. Белоцветковая. Она растет в одном горшке. Вот с темной. С такой вот темной фиолетовой традисканции. Ну и здесь в горшочке подрастает ахименес. И еще в одном горшке я соединила две коллизии. Голден и Пинк Пантер. Пока что так у меня, потому что нет мест. И приходится высаживать все в горшочках. Так, здесь я не знаю. Так, покажу. Всякие тут у меня отсаженные детки различные на продажу. Здесь у меня растут еще кактусы. И тоже там коллизии, красулки. Все подрастает в излишках, которые. Так, здесь у меня интересный вот такой вот. Нет, это красула. Красула монантес. Надо уже отсаживать от нее детей. Еще одна красула с такими голубоватыми листочками. Я не знаю ее название. Дальше здесь у меня перчики висят поближе к окну, пересаженные. Вот. И это розовый олеандр. Наконец-то у меня зацвел. Классный.
Тут бутончиков куча на нем. Будет цвести и цвести. Тут тоже подрастают все череночки, которые в излишках. И там перчики, каланхоя, ситкриазия. Внизу вот так вот. Разные растения. Каждая очень подробно останавливается. Даже не знаю, сколько это времени получится. Это белый зефирантес у меня тут. Так, сейчас в таком виде. Синодениум 2 сортов. Зеленый и вот такой в крапинку. Дальше там луковичные растения. Я их название не знаю. Зефирантес розовый. Зефирантес белый. Таком. Это 2 ситкриазии, которые вариегатные. Но вариегатные их я все обрезала. Все они укореняются. Ну, вот такие вот, видите? Вот остались еще. Укореняются. Мурдания. Базилик. Такой вот фиолетовенький с АТБ растет у меня. Вот так. Дальше. Вот сколько осталось стратисканции отсаженные. Это невеста застенчивая. Но она уже, вот видите, какая стала. Она стала зеленеть. Ну, может, кому-то хочется таких вот отростков. Такой стаканчик за 10 гривен я могу переслать. Раньше они были просто дороже. Весной. И резины красная. И зеленая. Вот так вот в одном горшочке у меня тут растет. Там подрастают ахименесы. И тут ахименесы. И вот такой вот здесь наверху еще у меня вид. Так, это у нас репенс коллизия зеленая. Видите, какой же шарик? А весной я ее черенковала, садила. Такое было страшное. Вот уже какое оно. Еще одна камнеломочка другого сорта. Дальше тут у меня канлиста. Смотрите, какое растение. Классное. Красиво так смотрится. Рядом с ней стоит традисканция. Сейчас я покажу вам поближе ее. Вот. Рео обычный. И там сзади каланхоя лечебная, молочай миля, толстяночки, сансевьерии, стапелии. В общем, много всего. И невозможно мне туда залезть. Это аптения вариегатная. Есть у меня один череночек, я уже все распродала. Вот она разрастается, она будет скоро цвести красными цветочками. И дальше традисканция. Традисканция краснеющая. Вот это она уже покрасневшая на солнце достаточно. А это она еще вот так вот из зимы и осталась. Видите? Не краснеет. Еще какая-то там традисканция у меня, зебрина, по-моему, висит. В общем, очень мало места. Очень много цветочков. И я попросила уже мужа. Сейчас вам покажу. Нашла. Есть вот такая вот труба, не труба, не знаю, как сказать. Короче, сделать ее надо вот тут наверху. Сейчас я покажу. Вот здесь одна. А вот так вот отсюда и туда вот эту трубу надо будет прицепить. И на нее тоже вешать цветочки. Такая вот у меня задумка. Замечательно, поразительно, гениально. Муж должен ее сделать это все в выходные. Буду теперь еще и там вешать цветочки.
Да, еще ж хочу показать папоротничек, который я недавно купила. Вот я его пока не вешаю никуда. Он у меня в подвесном кашпо. Ну просто летом, просто я его днем заношу. Вот так вот он у меня стоит. Вот. Днем на улице до обеда, а потом я его заношу, потому что очень солнце шпарит, когда здесь прохладно. И я с ним ношусь туда-сюда. Вот такая вот у нас погодка сегодня. Каштанчики наши отцвели. Зацветает уже липа. Дождик поливает, солнышка нету. На этом буду заканчивать свое видео. Всем хорошего настроения. Побольше теплых вот таких вот солнечных весенних деньков, чтобы было. Ну и дождик тоже нужен. Дождик нам нужен. Всем пока. До новых встреч на моем канале.